Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы ремонтировали кардан на какого-то Форда, может Мустанг, что-то мне просится такое из обычных названий уже на слуху, которое... Дело в том, что вот в этом месте-то стояла резиновая муфта. Здесь не было крестовины, здесь стояла резиновая муфта. Мы хотели поставить сюда гранату, но граната там не очень подходит. Вот. И решили поставить просто крестовинку, очень крутую иновскую, крепкую, на стопорных кольцах, чтобы можно было менять. Короче, все это вот устройство, которое там было, вот такое, мы его уничтожили, поставили крестовину. Но еще надо было кардан укоротить. Почему это пришлось сделать? Ну, потому что он уже настолько древний, пострадал, что у него согнулся. То ли штырь согнулся, то ли втулки не подходят. Муфту нигде не купить, а человек хочет ехать в отпуск. Вот мы ему сделали такой кардан. Подвесной подшипник тоже был умерший. В общем, сделали подвесной, новый, хороший, поставили. Который везде, в любом магазине можно купить, даже в колхозе. Вот. Чтобы человек не застрял где-нибудь там в лесу, в деревне. Вот. Спасибо, кому надо сделать кардан, который уже никто не может сделать. Вот данный кардан объездил тут все по кругу и потом приехал к нам. Ну, в течение 1,5 часа он был готов. Вот он, красавчик.